Драги зрители, вие сте с родолюбивото предаване Феномена Странджа. Днес сме в гънките на Странджа, в село Драчево. На гости сме в къщата на корените. Но днес сме се събрали по случай 12 юни да поздравим нашите приятели от Русия. Днеска е националният празник на Русия, независимостта й. Госпожа Валентина Георгиева също ще каже няколко думи. Добрый день, дорогие зрители. От всей души, от всего сердца мне хочется поздравить вас с праздником нашей страны, с Днем России. А что такое твоя Россия, меня спросили. Березы, небо, и воздух синий, и стон осины, и Коневецкий заветный остров. Звон колокольный монастыря, что легко и просто над миром вольным поднялся к небу, но не вознесся, возвысил грешных. И я брожу там, почти не гостья по травам вешним. Моя Россия, простые люди, судьбою сжаты, в беде помогут, уже не судьи, а адвокаты. Моя Россия, страна великих, чуть-чуть наивных, простых и мудрых. Святые лики с икон старинных на поколение очередное глядят с надеждой. Ведь повезло же нам со страною, трагично нежной, с душой безбрежной. Мне хочется поблагодарить всех, кто организовывал наш приезд в Болгарию. Здесь так хорошо, здесь такие хорошие, добрые люди. Здесь такое теплое солнце, и люди тоже солнечные от этого тепла. На самых разных языках общаются народы. И чтобы понять друг друга им, нужны не дни, а годы. Так часто дочке и отцу понять друг друга трудно. Иная жизнь, иной язык и в праздники, и в будни. Совсем не всем дано понять язык скворца и скрипки. И лишь один язык понятен всем. Язык простой улыбки. И сега е превода на български язик на това чудесно стихотворение. Езици разни за общуване народите избират. Дорде успеят да се разбират, не дни, лета ще минат. Дори бащи и дъщери не се разбират често. С различно битие да имаш общ език изобщо не е лесно. В речта на птицата, цигулката, далеч не всеки вниква, ала един език разбират всички – езика на усмивката. И така започваме един поздравителен концерт с групата при село Драчево. Приятно гледане! Yeah.
Ето продължаваме с госпожа Сергеева, Валентина Георгиевна, с която на 15 от 19 часа в симфоничната зала Вълпе ще бъде нейният концерт, който ще бъде подарък за бургазли, който е безплатен. Госпожо Сергеева, да кажете още едно стихотворение за Розия. Хочется всех пригласить, тем более, что будут очень большое количество артистов из Санкт-Петербурга. Очень хорошие артисты. Приходите, пожалуйста, к нам. И все равно Россия возродится. Ей было, есть и будет чем гордиться. Веками наступали супостаты. Была порою, как пружина сжата. Врагам казалось все, осталась малость. И все-таки пружина разжималась. Нам говорили с запада соседи, мол, все мы неуклюжие медведи. Но в космос проложили мы дорогу, хоть это забывают понемногу. Европе поклоняемся не кстати, и глупо ископаемые тратим. Присуща бесшабашность нам и робость, но главное, что в нас жива духовность. И все равно Россия возродится, ей было, есть и будет чем гордиться. Я горжусь, что рождена в России. Я горжусь, что меня так хорошо принимают люди в Болгарии. Ведь недаром же я говорила стихотворение о космосе. Ну, свои космонавты есть и в Болгарии. Мы во всем одинаковы. И дай нам Бог мира, любви и радости. Yeah.
И така, нашият добър домакин да каже няколко думи за нашите гости от Русия. Поздравляю вам с празником. Я думаю, что 80 на 100 болгарские люди русофили. Мы, у нас и у вас течет славянская кров. Винаги добре дошли у нас. Поздравляю вам. Ура, ура, ура. И така, продължаваме с битовата група от село Драчево. Приятно гледане. Thank you.
продължаваме нашия концерт с народният певец Костадин Михайлов, който е от сърцето на Странджа, от село Бродилово. Приятно гледане! Така да ви представя нашия руски гост в нашия концерт днес, Наталия Кузинская, която ще поздрави днеска нашите гости с песен
по текст на Сергеева Валентина Георгиева. В этот странный задумчивый вечер в переливах цветов и огней блик луны серебрит наши плечи, разгоняя объятия теней. Все полно предвкушением чуда, одинокие души согрев, вдруг возник неизвестно откуда в звуках скрипки цыганский напев. Не разменивай на гроши смех и слезы моей души. Я любовью твоей полна, это сводит с ума весна. Ты не стой на моем пути, в этот танец меня пусти. Дай не забыться в чужих руках, но не думай, что это крах. Плачет скрипка за белой колонной, мне и ей аплодирует зал. Ты глядишь на меня удивленно, ведь такую меня ты не знал. Смотришь, словно увидел впервые, непонятен тебе мой каприз. Навсегда я свободна отныне, повторяю свой танец на бис. Не разменивай на гроши смех и слезы моей души. Я любовью твоей полна, это сводит с ума весна. Ты не стой на моем пути, в этот танец меня пусти. Дай забыться в чужих руках, но не думай, что это крах.